будет костерчик. Да, загорится сейчас. Походу. Сейчас будет очень жарко. Походу стрелять начнут. Ну, отойду я. Ох, бля. Вот это огонь вовсю пошел. Даже с искрой. Чуть дальше отойду, а то там жарко ближе к огню. Вот это огромная кучка, вот такой большущий огонь. Вот это ночной костерчик. Не, ночью красиво прям это, зажигать костер. Да, тут не айс. Ну, сейчас чуть-чуть кучку уменьшается, да. Не стрельнул ничего. Как вчера, блин. Бля, вот этот пепел весь на меня, блин, сыпется. Пиздец, ничего не скажешь. Ух, ёлки.
Походу ветку упала, скорее всего. Да. Ух, ё. Бывает, конечно, здесь и сухая трава в основном. Ну, блин, она немного как спичка разгорается. Когда есть этот верхний слой спадет, уже так потихоньку. Так, ну в общем все, пока.